Привет, друзья! С вами Экодача Черноморск, и мы находимся на нашем чудесном пляже с нашей красавицей. Самое лучшее время для отдыха с такими вот малышами, как наша, это, конечно же, июнь, либо сентябрь. И самое прекрасное — это приходить на море часиков 7-8, когда еще не слишком палит солнце, когда пляж практически совершенно пустой, несмотря на то, что сегодня уже 28 июня. И на самом деле сегодня суббота. Но всегда найдется местечко для нас, и детки себя чувствуют великолепно. Да?